Верните деньги в банк! Можно банка! Верните деньги в банк! Брог Здравствуйте! Что там было? Рассказывай. Там было? Да, я а пропустил. Пропустил, как э, зашли, понял, не успел зайти на заседание. Так а что там? Э, Но... Я думал, что так будет идти. Я с окна видел, знаешь, и думал, что через да этот хоризонт. Нет, они там где-то задним ходом заводят. Так что там, по, как идет заседание? Ну, как идет заседание? Адвокаты, скажем так, затягивают, как мол. Затягивают Затягивают до, до Они говорят одно и то же. Несколько раз в одной одну и той же интерпретации. Потому что там по, вроде бы в 4 часа в другом суде э, тоже какое-то э, заседание. На и эту же тему, да? И да. Как будто а, они а затягивать, руки. чтобы да. потом его перевести Рассказы туда, да? Да, в особо крупных размерах. Часть первая, статья 191 Кодекса УВИ. Это будет рассматриваться мероприятие по этому криминальному правопорушению. Ну, адвокаты, я же говорю, они... Затягивают как могут, чтобы, соответственно, не явился... Я вот пока сидел в коридоре, тут обнаружил, что кроме тех, что вот сейчас кричат э, вкладчики банка «Верните деньги», есть еще какие-то организованные люди, э, там да. футболка, там да, правозахис да. или что-то такое. Есть еще, наверное, на улице тоже есть люди. Да, ну, есть. ну не есть, знаю, ну есть, ходят, шепчутся, то тоже... что-то все время корр... Я карет... вам скажу. Дело в том, что... Бугай на самом деле он э, участвовал в рейдерских атаках на Нино Москаленко. Mm -hmm. Есть видео, да? Это будет, в принципе, у меня на mm -hmm. видео. Там четко видно, что он дает команду нападать на Москаленко. Другой, другой, кстати, можете познакомиться. Это жена э, Бугай. Здравствуйте. Может вот, вы что-то скажете? Я не знаю, по какому поводу разговаривать. Я прохожу, я вам дышать воздухом обычно, потому что мне плохо до свидания исключить. Вот так вот. Так что а... ты куда? Я вот Так что будем сейчас показывать, будем, наверное, писать сейчас снова повторно. чтобы... Маскаленко Москаленко тоже его протянули к ответственности, потому что... Статья, благодаря... что рейдерство уже закон есть какой-то, Благодаря да? ему, как бы его командам разрушили дом. И дом до сих пор у Нины Москаленко не восстановлен. Она потеряла уже все, и работы. Вот. А, вот за ним уже конвой идет. Кто? Конвой. Грифоны. Не, не, я еще не научился с Ника настримить. Вы какое-то общественное мнение, э кто -э, говорит? Наша версия. Наша версия? Да. Просто интересно, кто Футболки. отличительная черта футболки. А съемку разрешили на Да, разрешили.

Кладчики Друг бизнес банка.